Аллилуйя! Слава Иисусу Христу! Мы на очередни тестовые действия. Послухай, что нам скажет звук. Мы на очередни тестовые действия. Послухай, что нам скажет звук. Мы на очередни Тестер. то добре чути. Не знаю, якимось чудом. Щось я крутив, крутив. Чого воно раніше було по одному, а зараз воно вже по другому, я не знаю. От, але тим не менше, що маємо, то маємо. От, можете зацінити, як я із кухонної губки собі вирізав бірушу для мікрофона треба тільки перевірити чи буде нормально чути ребятам в цьому і чи їх самих буде нормально чути Добрий день. Добрий день. Як у вас справи? Все добре. Потихеньку. Яка у вас тема спілкування? А ви звідки? Бердечі, Україна. О, ми звідки. Недалеко. Ні. То про що спілкуєтесь? Недалеко, значит, надо переключаться. Доброе. Чого воно раніше було? От, але тим не менш. Добрий день. Добрий день. Як у вас справа? Все добре. Потихеньку. Яка у вас тема спілкування? А ви звідки? Бердичів, Україна. А? Да. І начебто їм нормально мене чути. Значить, якщо... Значить, нормально, раз вони не переключають. О, це важно. Оставить викр... вимкненим. Ой, слава тобі, господи. Значить, я не буду скачувати ці кучі приложені, але тут дивився один додаток цікавий. Еквалайзер. <плес> АПО. Не хочу стороннє, це треба запускати, хочеться нічого не запускати, просто щоб воно працювало і все, в принципі, отак. Спробуємо піти далі. За интернет запутан, Здорово. — Здравствуйте. — Добрый день. — А скажите, а вы не батюшка, случайно? — Я священник. — Скажите, вот просто вопрос на засыпку. Ну -ну. Вот вы священник, а что вы в чат рулетки делаете? Закликаю людей в Царство Небесное. Меня не надо закликать. Вы, вы уже закликаны, да? Да, я хрещеный. Блядь, ну в чат рулетки священника увидеть. Ну это, это что-то с чем-то. Я не один, такой, я вам скажу. Не, вот я сколько вот и стримил на чат рулетки и вообще общался, то вот вы первый человек, вот именно священник, что попался. Я понял. Ну, я просто, я знаю, есть много таких людей, которые занимаются евангелизацией. Вам Во вообще на русском удобнее, да, говорить? Ой, мне без разницы, хоть на украинский мой, хоть на российском. Мне без разницы. Я понял. Ну да, есть такие люди, поэтому ну, надо звать, потому что многие не знают об Иисусе, и поэтому у нас и война как бы идет, и в принципе... Ну, ну я не знаю, я вот когда я, я, маленьким был, я с бабушкой постоянно ходил в церковь, а потом как-то вырос уже, переехал учиться в другой город, то все, то немного отошел от этого. Ну, я крещенный, там, ну, на Пасху приеду, на какие-то праздники приеду, схожу и все, в принципе. Ну, а э, mm. личные отношения с Иисусом у вас есть? Ну, ну как, как именно? Ну, я верю, что что-то, ну, что-то есть над нами, но прям так нет. Ну, чтобы общаться с ним, то, то вы не, не вступаете с ним в контакт. Не, э, не, могу иногда просто. Боже, поможи мне там, то-то-то, там, закрыть экзамен, там, или если там какая-то ситуация, там, то да, иногда могу, но это очень редко. Не, ну я понял. Просто он хочет, э, не просто, чтобы мы к нему обращались, когда нам что-то нужно, но и ему тоже от нас что-то нужно. Ну, понимаете, в чем дело? Mm. Не понял. ЧТО? Дерево Сколько... Сколько рек оборудования выращивали? Уже третий пошел Ясно Ясно яс. Ты же харизма Кто-кто? Харизма? Но я вас пока не вижу А чего? Не знаю Что вам свет падает, что Привет Привет о чем общаешься? Не знаю, о чем люди спрашивают, но общаюсь. Иисусу веришь? Не думал об этом. Не знаю. Ну хотя, скорее всего, да. Да. А что, знаешь, о чем он ну, вообще говорит нам? А шо говорит? О жизни вечной. Чтобы Здорово. мы, чтобы мы пошли в жизнь вечную. Ты хочешь вечно жить? Не хочу. Так, ладно. <свят> <свят> Ребята, это тяжелая тема. Ой, у меня вообще была тема видео. Я зашел попробовать с этими настройками микрофона. Кажу, хочешь вечно жить? Говорит, не хочу. Такая вот история. Так, ладно. Слава Иисусу Христу, что Он вот даже двух вот ребят немножечко приободрил подумать. Вот, вроде, а что? Ну а что? Ну вот скажите мне, что? Что я ему предложил? Наркотики, может быть. Может какие-то, чтобы он мне денег заплатил, чтобы я ему проституток прислал. Или, может, я хочу его нанять на какую-то арабскую работу, чтобы он мне дом строил. Или, может быть, я хочу, э, что я хочу? Обмануть этого человека, чтобы он мне там какие-то деньги. Или, чтобы он кредит взял, хочу у него выманить. Или, может быть, я хочу э, использовать его в своих каких-то крысных целях чтобы потом выбросить его. Ну вот что я ему такого сказал, что он говорит, что он не хочет. Вот <laughs> объясните мне, пожалуйста. Ой. С другой стороны, я его понимаю, потому что если думать, что жизнь это вот это все, это, конечно же, я, я и сам не хочу. Я вот тоже у меня дядя верующий, и я еще когда только к Богу шел, и я ему говорю, зачем мне это нужно? Ну, так здесь так плохо вообще в этом мире. Зачем мне вот это все вечно? Я ребят, ну, куда? Но... И я потом понял, о чем говорит Христос. И я это буду рассматривать не здесь. Потому что обычно мои эфиры никто не смотрит, а вот если видео загружать, то оно почему-то лучше. Больше, в общем, просмотров типа... Так. Аллилуйя, слава Господу! Я наконец-то настроил микрофон, и будем двигаться дальше. Сейчас я просто написал, у меня уже сценарий есть, поэтому буду сейчас как бы проводить видео, выложу, а потом, возможно, продолжу благословений.